Это лучшее место для отдыха для тех, кто живет футболом. И нет, это не Лондон, не Мадрид и даже не Милан. Здесь каждая улица пропитана историей великого клуба, а дух легендарных матчей чувствуется даже в утреннем кофе. Ты гуляешь по проспектам, видишь граффити с именами легенд, заходишь в бар, и там вместо новостей показывают повтор финала Лиги чемпионов. Местные могут часами спорить, кто был круче, Месси или Роналдиньо, а туристы мечтают попасть сюда хотя бы раз в жизни. Перед тем, как скажу, где это, да в моем телеграм-канале я рассказываю, как попасть в самые культовые места планеты дешевле, чем ты думаешь. Ссылка в шапке профиля, заходи, пока цены не выросли. А это Барселона, город, где футбол — это не спорт, а религия. И да, здесь можно увидеть Камп Ноу своими глазами.